Более глобальные новости о судьбе всей планеты. Ученые начали искать объяснение тому, что журналисты уже назвали «скрип Земли». Представитель Международной академии геологических проблем профессор Мартин Стенвилл высказал предположение, что странные звуки могут быть связаны с предстоящей сменой магнитных полюсов Земли. Человечество как минимум однажды уже переживало это, но очень давно. И поэтому сейчас никто не может сказать, где окажутся полюса и когда и что будет с магнитным полем Земли. Между тем, в последнее время из разных уголков планеты приходят сообщения, что там слышат странный шум, будто из глубин Земли. Вот, например, что слышали сейчас жители Киева. Гул в течение целого дня наводил ужас на население. Местные власти установить источник не смогли. О таинственном гуле сообщали жители Лондона, его слышали в Испании, в разных городах США. Вот съемки, сделанные в городе Таллахасси во Флориде. Текст поясняет, что от гула дрожал весь дом. Что это? Дома, не выходи наружу, не надо. Ученые до сих пор отмалчивались, ссылаясь на то, что проблема совсем не изучена, а это, в свою очередь, давало возможность для разных фантазий о конце света, когда гул из Земли сравнивали с библейским звуком иерихонских труб.